Какая норма высоты трубы по отношению к коньку кровли? При формировании высоты дымохода принято рассматривать три основных случая по высоте трубы, дымовой трубы относительно конька. Все зависит от ее расстояния от конька. При близком, достаточно близком расположении до 1,5 метров труба должна быть как минимум на полметра выше конька. При расположении дымовой трубы от 1,5 до 3 метров от конька можно сделать трубу вровень с высотой конька. И, соответственно, если труба дальше, чем 3 метра от конька кровли, трубу можно опустить относительно линии горизонта на 10 градусов. С вами был торговый дом Прометей. Обязательно подписывайтесь, ставьте лайки и приходите к нам в магазин.